Составы распределения биосферы по массе – довольно интересный и значимый вопрос в биологии. Хотя и точная перепись всех живых организмов на Земле невозможна в буквальном смысле. Трудно себе представить информацию по типу. Знакомьтесь, это бактерия Лиса 43 на 10 в 30 степени, живет в болоте под Усть-Каменогорском. Простите, пока делали перепись, Алиса померла, оставив 23 миллиарда потомков. Однако ученым удалось определить биомассу царств живых организмов на планете, а также определить, какое влияние на ее распределение оказал человек. Хоть о суперточности говорить пока рано, но инфографика очень интересная. Подсчеты производились в гигатоннах углерода, потому как соединения углерода являются основой для всего живого и составляют около 17,5% в составе животных и растений. При этом эта масса не зависит от содержания в них воды. 1 гигатонна углерода равна 10 в 15 степени грамм углерода. По подсчетам ученых, биомасса всех царств жизни на планете составляет 550 гигатонн углерода. Львиная доля биомассы – это растения, около 450 гигатонн углерода. Затем идут бактерии 70, грибы 12, археи 7, протисты 4, животные 2 и вирусы 0,2 гигатонн углерода. Также ученые отмечают, что в морской биомассе, в отличие от наземной, содержится больше потребителей, чем производителей. Здесь имеется в виду пищевая структура сообщества, которая делится на консументов, продуцентов и редуцентов. Продуценты – это организмы, создающие органические вещества из неорганических, как, к примеру, фотосинтез. Консументы потребляют продукты продуцентов, но не разлагают их до неорганических, как редуценты. А редуценты – это бактерии и грибы, которые разлагают останки живых существ до простейших или неорганических веществ. Кстати, погрешность при подсчете бактерий в полученных результатах довольно большая. Стоит отметить и то, что по полученным данным подземная биомасса оказалась меньше надземной, вопреки многим утверждениям ученых, что вполне объяснимо некоторыми пробелами в наших знаниях на данный момент, особенно в подземном мире. А вот масса листьев в 6,5 раз меньше, чем вся масса корней. Растительная биомасса включает примерно 70% стеблей и стволов деревьев, которые в основном метаболически инертны. На следующей диаграмме представлены усредненные данные по царству животных. Больше всех по углеродной массе морские членистоногие, 1 гигатонна углерода. Затем идут рыбы, 0,7 гигатонн. Далее моллюски, нематоды или круглые черви и наземные членистоногие, по 0,2 гигатонны углерода. Хотя наземные членистоногие и значительно больше представлены в видовом плане, чем морские, их масса в 5 раз меньше. У морских членистоногих есть отдельные виды, как, к примеру, арктический криль, масса которого всего в 4 раза меньше, чем всех наземных членистоногих. Этот вид криля можно поставить в один ряд с термитами, чья масса составляет также 0,05 гигатонн углерода, чуть меньше, чем у людей. Далее идут стрекающие. Это водные многоклеточные обитатели, обладающие стрекающими клетками для охоты и защиты. Их масса составляет 0,1 гигатонн углерода. Столько же составляет масса всего домашнего скота на планете, который состоит в основном из крупного рогатого скота и свиней. А вот люди занимают всего 0,06 гигатонн углерода, что почти вдвое меньше скота и в 11,6 раза меньше, чем рыб. Однако людей по углеродной массе в 8,5 раз больше, чем всех диких млекопитающих, и в 30 раз больше, чем диких птиц. А домашних птиц, среди которых преобладают цыплята, в 2,5 раза больше, чем всех диких. Влияние человека на биосферу. За относительно небольшой исторический период человеческой деятельности в биосфере Земли произошли значительные изменения. В основном это связано с одомашниванием животных, распространением земледелия и промышленной революцией, вследствие чего резко увеличилась численность населения, но общая растительная биомасса планеты сократилась почти вдвое по сравнению со временем до развития цивилизации. А учитывая высокую долю этой биомассы в целом на Земле, то можно смело сказать, что человечество почти вдвое сократило биомассу Земли. Параллельно со снижением диких наземных и морских млекопитающих в 6 раз. Общая численность млекопитающих выросла более чем в 4 раза, в основном за счет численности населения и развития скотоводства. А вот дикие животные сократились более чем в 6,5 раз.
особенно в период от 50 до 3000 лет назад, когда почти половина крупной мегафауны планеты была съедена. Даже среди позвоночных, если не считать рыб, люди и скот превышают всех остальных. Также более чем в 2 раза сократилась масса промысловых видов рыб. А в целом во всех категориях рыб их масса также сократилась примерно на 1/10 гигатон углерода. Стоит отметить, что если с выращиванием биомассы в животноводстве люди преуспели по сравнению с другими животными, то в сельском хозяйстве цифры хоть и внушительные, но относительно общей биомассы растений незначительные. Всего 10 гигатон углерода, что составляет около 2%. Распределение биомассы по средам и режимам питания для отдельных организмов. Изучая распределение биомассы на Земле, как видно из диаграмм, можно заметить существенные различия между наземной и морской средой. Хоть мировой океан занимает 70,8% поверхности планеты, земная биомасса в 78 раз больше, что неудивительно, потому как основная составляющая биомассы – это растения, а в океане их менее 1 гигатон углерода. Однако, несмотря на большую разницу содержания биомассы в наземных и морских средах, первичная производительность двух сред примерно одинакова. А для большей части биомассы животных домом является морская среда, а для бактерий и архей больше подходит глубокая подповерхностная. Но при оценке распределения биомассы ученые напоминают, что для точной оценки наземных простейших, некоторых видов грибов и обитателей глубинных подповерхностных сред, как на суше, так и в океане, очень мало данных. А при анализе распределения организмов, которые занимают различные положения в общей цепочке питания, можно отметить, что биомасса первичных производителей на суше намного больше, чем первичных и вторичных потребителей. А вот в океане совсем другая картина. Там всего примерно 1 гигатонна первичных производителей поддерживает жизнь 5 гигатонн биомассы потребителей. Но такая картина распределения биомассы происходит из-за того, что первичные производители имеют значительно небольшой период жизни на уровне дней и быстро размножаются, в отличие от потребителей, которые живут и набирают массу значительно медленнее, в пределах нескольких лет. Поэтому постоянный запас потребителей больше. При этом плодовитость производителей компенсирует этот перекос в экосистеме. Однако стоит отметить, что в некоторых отдельно взятых уголках планеты пищевая цепочка может выглядеть иначе, но никак не влиять на глобальный баланс потребителей и производителей на планете. Чтобы было более понятно, помимо вышесказанного, то положение, которое занимают организмы в общей цепочке питания, называется трофическим уровнем и делится по номерам. Первый трофический уровень – это в основном зеленые растения, называемые продуценами. Второй уровень – это первичные консументы, то есть организмы, потребляющие продукты первого уровня, как, к примеру, травоядные животные. Третий трофический уровень – так называемый уровень вторичных консументов, который занимают хищники, поедающие животных второго уровня. Четвертый уровень занимают вторичные хищники. Уровней может быть гораздо больше, потому как учитываются и падальщики, и насекомые, каждый из которых занимает свое положение в пищевой цепочке. Неопределенность. Неопределенность, наподобие погрешности, в расчетах довольно велика, особенно при подсчете вирусов, архей и бактерий. Однако при подсчете растений погрешность невелика и сопоставима с разными источниками. Это достигнуто в основном за счет отчетов каждого государства и проверенных измерений, которые проводятся в полевых условиях при поддержке спутниковой и аэрофотосъемки. Характерный случай неопределенности отмечен у морских бактерий и архей, где концентрация клеток варьируется не только по глубине, и для каждого диапазона глубин рассчитывается средняя концентрация клеток, и общее количество морских прокариот оценивается путем умножения на объем воды в каждом диапазоне глубин. А далее общее количество клеток преобразуется в биомассу с использованием характерного содержания углерода на каждую клетку. Также в случаях с земными членистоногими и протистами очень трудно на данный момент всех подсчитать. Даже генетики пока точно не могут спрогнозировать, в отличие от некоторых случаев, когда при помощи оценки вариаций генетического разнообразия можно определить размер популяций. Но все же стоит выразить благодарность ученым, которые делают конкретные шаги в этом направлении. Очень наглядные получаются графики,
позволяющие лучше понять устройство биосферы и оценить степень нашего влияния на нее. К тому же, ученые обещают усовершенствовать методики подсчетов и их точность.